Я абсолютно патологически люблю свою маму. Никого и ничего, пока не родила детей, я не любила так, как я люблю свою маму. Я об этом говорю маме каждый день, иногда за рюмочкой, чему я тоже несказанно рада. В общем-то, потому что у меня и нет особой надобности в подругах. Мама – это мое все. И когда я каких-то успехов добивалась, первая, кому я звонила и писала, это моя маме, потому что я понимала, как для моей мамы это важно. Я желаю тебе просто быть, и чтобы ты ничего в этой жизни не боялась, я буду любить тебя любую. Мы все не молодеем, поэтому не бойся болеть, не бойся капризничать. Я буду тебя носить на руках, я отдам тебе свое сердце, я отдам тебе свою кровь, я отдам тебе все. Я ничего в этой жизни так не люблю, как тебя. Мамочка, я тебе просто вот кланяюсь, потому что ты лучший. Спасибо тебе большое.